Желать ли здоровья человеку, который чихнул? Правильный ответ зависит от ситуации. Если вы находитесь в близком для себя окружении, и у вас заведено желать друг другу здоровья после каждого чиха, делайте это и получайте от этого удовольствие. Если же вы находитесь в незнакомой для себя компании и видите, что человек сдерживает себя, он отвернулся и хочет скрыть свое чихание, не мешайте ему делать это и не лезьте к нему со своими пожеланиями. И это и является тактичностью. Всего вам доброго и до новых встреч!